Запах вкусного брауни по всему дому. Печет подопечная центра. Ведь скоро к ребятам из кризисного центра заглянут в гости вице-премьер Абхазии Майя Цыбулевская и министр социального обеспечения и демографической политики Кама Адзинба. Здесь нет мамы и папы, но есть любовь, забота и уют. А самое главное – понимание. В кризисном центре семейного типа проживают дети, оставшиеся без попечения родителей, но нашедшие поддержку и заботу в других людях. То есть у вас растет молодой кондитер, да? Ну да, она студентка, даже уже закончила у нас. Молодец. На нас рассчитывали? Да. Здорово. В доме проживают 15 детей, и у каждого из них своя личная история, боль и надежда. Но несмотря на все это, они учатся жить заново, жить в спокойствии и безопасности. При этом, если у родителей возникает желание увидеться со своим ребенком, то этому в центре никто не препятствует. Родители посещают как и кризисный центр, также мы разрешаем забирать детей, водить на занятия или на прогулки какие-то. Но если, конечно, ребенку небезопасно с родителем, то такие визиты не запрещены. В некоторых случаях мы пытаемся просто сказать, что вот там мама попала в больницу, ей нужно время, она придет в себя, и вы там вернетесь. Бывает, достаточно быстро адаптируются, честно говоря. Здесь трудятся 6 воспитателей, которые работают посменно. Свою любовь детям дарят воспитатели и педагоги этого центра. Асида Джения уже 1,5 года работает с детьми, смотрит за ними как за своими. Ей доверяют даже самые сокровенные тайны. Работа нелегкая, да, но есть много плюсов. Вот тут дети мои стоят, не дадут соврать. Мы их всех очень-очень уже полюбили. Да, мы приходим домой очень уставшие, бывает даже ты приходишь отсюда домой, и уже 2-й день дома он тоже как бы, ты не можешь полноценно со своей семьей быть или там где-то еще, но все это перекрывает то, что мы делаем, мы помогаем нашим детям, мы любим. С самого начала кризисный центр вел свою работу, снимая дом в аренду у частного лица. В этом им помогала благотворительная общественная организация «Панорама» и «Гераз» при поддержке международных организаций и правительства республики. Но платить за аренду, обслуживать весь дом и закрывать базовые потребности детей становилось тяжелее. И вот спустя 2 года вопрос был решен. Государство полностью взяло все обязательства этого центра на себя. Знаете, я вот посмотрела помещения, они абсолютно вот действительно пахнут домом. Ведь основная задача кризисного центра не просто дать ребенку возможность где-то переночевать, а то, что вы создаете вот этот родительский уют, счастье, домашнюю атмосферу и запах вкусного брауни, это очень много значит. Прибирают же сами? Ну, конечно, да, естественно. За них мы точно ничего не делаем. Они сами занимаются уборкой, Они должны понимать, за порядком следят. Обыкновенную жизнь свою живут. Да. В центре ребенок может находиться не больше 6 месяцев. Здесь под свое крыло берут детей до подросткового возраста. Поговорить с детьми нам не удалось, так как не все хотят, чтобы их снимали. Деятельность, которую курировало Министерство социального обеспечения в вопросе кризисного центра, показала нам необходимость создания государственного учреждения. Эта деятельность должна быть под контролем государства, дети должны быть защищены. И в целом назрел момент для того, чтобы государство полностью контролировало, регулировало и поддерживало эту сферу. В кризисном центре семейного типа для детей есть все условия. Есть повар, который готовит под вкусы ребятишек, обеспечивает одеждой и, самое главное, есть психологическая поддержка. У нас на обед вот сегодня, например, вот у нас пюре, вот у нас компот, он еще горячий, вот у нас тефтели, еще овощное рагу, она уже поставила, вот оно, вот. То есть у нас, во-первых, дети сами, у нас всегда салаты, разнообразные салаты, и дети делают сами помидоры, огурцы вечером. Они любят вот засиживать нас, приглашать, без нас чай не хотят пить.
На данный момент кризисный центр уже приобрел дом в районе улицы Джанба. Теперь у них есть собственный очаг, но переезжать туда пока не планируют, так как требуется ремонт. До завершения работ центр продолжит работу по адресу улица Чернявского в Сухуми, где находится и сейчас. Нала Чхиндерия, Алексей Агухава и Налла Сурия, Абхазское телевидение.